Всем привет, честной народ! Сегодня, как вы поняли сами по картинке, на обзоре будет ручная аккумуляторная циркулярная пила. Конечно же, с бесщеточным движком, что-то там в миллиметрах. Значит, приехала в таком вот мягком чемодане, да, с удобной шлейкой для переноски. Вскрываем, смотрим комплектацию. Вот такая вот комплектация. Как видно, все уложено и здесь, вот видите. В таком вот толстезном ложементе из вспененного полиэтилена. Ну и давайте по-быстрому по комплекту. Раз аккумулятор, два аккумулятор. Аккумуляторы у нас по 6 ампер-часов. Обзор на них я делал с тестами, поэтому переходите, смотрите, ищите те видео. В аккумуляторах вот это вот низ прорезинен, что есть очень хорошо. Имеется индикатор заряда. И, соответственно, аккумулятор может заряжаться как с зарядочкой салазкового типа, так зарядкой и штырькового типа. Дальше сама зарядочка. Все настолько плотно упаковано. Вот, при пересылке ничего не пострадало, как вот в такой упаковке, я говорю, хоть в футбол, наверное, играя этой посылкой, с ней ничего не произойдет. Итак, зарядочка вот такая вот стандартная, салазкового типа. И у нас что заявлено? 21 вольт, 2 ампера. Значит, все это дело, друзья, под аккумуляторы Makita. Для тех, кто не видит и не смотрит, и не хочет смотреть видео, и потом под видео спрашивают, какие аккумуляторы. Инструкция. Вот такая бумаженция с какими-то тут вниманиями. Кому интересно, читайте. Ну, опять же, все буквально на английском языке. Нам, русскоязычным, это как бы и не интересно. Также в комплекте имеется ключик размером 10 мм, то есть для монтажа-демонтажа пильного диска. Конечно же, друзья, вы в комплекте пильного диска не видите. Пильный диск покупался отдельно. Вот он, 150 мм. Здесь, по-моему, 24 зуба, да? Так, сейчас найдем. Да, 150 мм, 24 зуба на 22 посадка. Да. Вот. Задал я вопрос продавцу, почему так, ведь удобнее, когда покупаешь целиком комплект с диском. Он сказал, что в следующей партии все это дело будет продаваться, опять же, комплектом. И вот наша пила. Где пила? У соседа. Вот такая малышка, пилка. Значит, бренд Shark Pro. Смотрим, что у нас и как по сборке. По сборке, в принципе, проблем никаких нет. Все это черная, это прорезиненная рукоятка. В руке лежит четко и классно. Имеется вот такая вот рояльная, я бы сказал, клавиша. Клавишу не нажмешь, пока не нажмешь ограничитель вот этот вот. То есть очень классно сделана защита. А то бывает просто нажимается и не дай бог чего. А так, кнопку нажал и включил сам прибор, сам инструмент. Здесь у нас есть индикатор заряда аккумулятора. Давайте это все сразу мы с вами и посмотрим. Видите, показано 100% уже. Опять же, друзья, аккумуляторы, хоть и показано 100%, они на 100% не заряжены. Поэтому получили, зарядили полностью и только тогда пошли что-то там где-то делать. Так, дальше что? Дальше что? Имеется вот такой фиксатор. Блокировочка шпинделя для того, чтобы мы с вами могли не то отпустить, не то зажать пильный диск или что-то там еще. Имеется кожух с таким вот большущим классным зацепом. Вот такой вот. Слушай, а пластик-то тут реально толстый. Смотри, какой пластик. Толстезный классный кожух. Вот есть ударный амортизатор из резинки. Ну, опять же, видите, чтобы все это дело у нас не билось где-то металл, а вот, импульс гасит вот этот вот амортизатор. Все, в принципе, четко, классно. Фиксатор, видите, отлично работает. Значит, глубина реза у нас сколько? Отпускаем барашку, отводим, зажимаем. Вот так это все регулируется. Закручиваем. Ну и, конечно же, регулировка присутствует угла резания. Вот. Глубина реза заявлена 50, по-моему, 6 миллиметров. Под углом 45 не заявлено. Поэтому, друзья, не скажу. Значит, риска становится, смотри, как классно, четко в упор. То есть точно 45 градусов. А 0 и 0. Точно 0. Но есть или нету здесь 45 градусов, друзья, это я вам не расскажу. Нет у меня угломера. Поэтому будем как-то верить на слово, да? Играли с другом в карты, договорились верить на слово.
тут-то мне карта и повалила. Так, имеется, что у нас имеется? Вот такой вот стружка-отвод для подключения, соответственно, к строительному пылесосу. Либо, если работаем на улице, то сюда будет прекрасно, вся стружка, считай, отводится. Это я знаю по своим предыдущим пилкам. Сыплет, мама, не горюй. Дальше хочу отметить, что нет в комплекте параллельного упора. Очень хотелось бы, конечно, чтобы он был в комплекте. Я же использую параллельный упор от какого-то там лобзика. Друзья, не спрашивайте от какого, я просто-напросто не помню. Все прекрасно подходит, все прекрасно зажимается. Но опять же нам придется найти болт-фиксатор сюда. Это, в принципе, не проблема. М6, по-моему, здесь. Вот. Опять же, как я и говорил, бесщеточный движок есть. И у нас здесь заявлено уже 3 скорости в данной циркулярочке. Смотрим. Значит, вот эта шкала — это заряд аккумулятора, а вот эта вот шкала — это у нас, соответственно, показаны скорости. Итак, 3, 2 и 1. То есть сверху как бы вниз сваливаются. Ну и что? Максимальная скорость холостого хода у нас заявлена, вернее не у нас, а в характеристиках данного товара, как 6000 оборотов. Собственно говоря, мы это с вами сейчас и проверим. Так, для того, чтобы установить мою вот колечко с меткой, надо снять аккумулятор обязательно. Так, вот это вот колечко будем устанавливать и проверять обороты. Винт, фиксатор пильного диска, имеет левую резьбу, поэтому обратите на это как бы особое внимание. А то будете пытаться открутить и сломаете, заломаете винт. Все, нажимаем фиксатор и фиксируем. Не сильно, поэтому, почему? Потому что у нас картонка. Врубаем аккумулятор, врубаем, соответственно, наш тахометр. И, наверное, я сделаю вот так вот. Мне будет очень удобно все это вам показывать и демонстрировать. Итак, есть ли у нас какая-то память? Давайте посмотрим. У нас была какая? Первая скорость, да? Хлоп. Да, друзья, первая скорость и осталась. То есть память присутствует. Меряем обороты. Первая скорость. Погнали. — 4200. Итак, 3, 2. Поехали. Будем говорить 4900. И переключаем 2 раза, потому что на 3-ю нам надо попасть. Все, максимальная скорость должна быть 6000 оборотов. Смотрим. — 5500, можно сказать, 50. 450 оборотов не хватает. В принципе, это как бы и немало, но в то же время и немного. Поэтому посмотрим, как будет эта пилка у нас работать в дальнейшем. Как я уже сказал, пильный диск имеет следующий вид. В комплекте идет с переходным колечком. Кстати, давайте, друзья, мы с вами это все дело и проверим. Что у нас за переходное кольцо? Встанет с кольцом, либо без кольца. Так, это снимаем сюда. И смотрим по планшайбе. Есть люфт, поэтому устанавливаем колечко. И устанавливаем на пилку только вот с этим вот кольцом. Все. Люфта нету, есть такая шорка, не металл, а металл. Отлично. Так, и сейчас мое предложение, знаете какое? Я установлю диск, подготовлю как бы полностью в рабочее состояние, и мы сделаем взвешивание. Ну что ж, установил я пильный диск. Ставим аккумулятор и попробуем запустить с пильным диском. Для этого все-таки защиту отпустим. Поехали. Обратите внимание, как она быстро останавливается. Класс. Ну что ж, и давайте сделаем контрольное взвешивание. Что у нас она покажет, а взвесить-то ее, друзья, никак не смогу, наверное. А если поступить следующим образом?
все это дело сделать так и попробовать установить. Опа! Голь на выдумке хитра. 2 кило 737 грамм рабочего веса. Так, на этом, народ, все. Сейчас я ее разберу и посмотрим, что да как там у нас внутри. Какой движок установлен. Вот, ну и попытаемся, наверное, померить обмоточку. Итак, пока я открутил шпиндель, снял, соответственно, кожух. Ну, кожух снимается, вот надо снять такое вот колечко. Опа, сейчас убежит. Снимаем шпиндель. Сразу покажу, как установлен шпиндель. Вот этим вот срезом. Так, где тут? Вот срез есть, сверху нет. Срезом к низу, если вдруг кому-то что-то надо. Ну и мы смотрим. Смазки валом. Там смазки валом. Подшипник не люфтит, не шатается. И ни продольного, ни осевого люфта не имеет. Вот, непонятно только, как он садится сюда. Подшипник это или не подшипник. Давайте мы с вами это проверим путем вращения внутренней части. Так, и скорее всего, да, здесь, друзья, втулочка. Это втулка. Давайте одену очки и посмотрю еще лучше. Да, просто втулка. Просто втулочка там находится. Так, открутил я и вот эту часть. Сам движок. Движок, друзья, был зафиксирован вот такими 3 здоровенными саморезами. Открываем, смотрим. Вот здесь у нас находится втулочка. И вытягиваем ротор. Ого! Не так это все просто. Вот такая косозубый вал, подшипничек. Отлично ходит, не люфтит, не болтается, как передний, так и задний. Так, наверное, возьму штанген, и мы с вами все это дело промеряем. Итак, у нас 0. Смотрим подшипники. 22. Задний 19 миллиметров. Ну и здесь на глаз 25 миллиметров по металлу данный движок. Да, 25-11. Значит, полностью ротор у нас 35-27. Ну и полностью весь размер, вся длина 92-21. Диаметр ротора 26 миллиметров, как всегда и как обычно. Да, так оно, друзья, и есть. Что мы можем посмотреть здесь? Здесь был установлен фиксатор. Фиксатор одевается через данный подшипник на вал. И вон там, видите, здесь лыска есть. Она видна. И со второй стороны тоже лысочка видна. И вот все это работает следующим образом. Хоп, и попал фиксатор в лыски. Вот эта вот штуковина устанавливается сюда вот в паз поверх пружины. Тем самым возвращает вот эту штуку, если у нас зацепление есть, обратно. Думаю, это все понятно. Так, по движку. Что у нас по движку? Движок 6 обмоток. И так не хочется мне его оттуда вытягивать, друзья. Но, наверное, я сейчас его откручу. Вытянем и посмотрим его диаметр. Короче, друзья, открутила, видите, движок, но вытянуть его оттуда я просто не могу. Не то он приклеен, не то он сидит на каком-то лаке. Ну, извините, но никак. Ломать и портить, конечно же, инструмент не буду, поэтому давайте вот как-то примерно промеряем, какой диаметр двигателя. А как раз таки по губкам и видно. Так, ну примерно что-то так. Получается у нас не 52, а скорее 50 миллиметров. Еще разок попробую я все это дело сделать. Да, движок 50 миллиметров диаметром будет. А вот проводок померить, конечно, будет проблематично.
Нету здесь такого проводка, ну попытаюсь. Попытаюсь, нашел одно местечко. Хоп. Ну, как всегда, в принципе, 1,1 миллиметр примерно. Все, разбираем дальше электрическую часть. Итак, раскрутил электрическую часть. Раз саморез, два саморез. Вот такими. Все было скручено. Ну, остальные малыши торкс 10. Как обычно в инструменте. Итак, пробуем вскрыть. Так, кнопочка у нас сразу вылетела. Вот, вскрыли. Пластик. Пластик добротный. Опять же, тут толщина пластика стенки. Давайте-ка мы с вами посмотрим. Так, стоять. Оп. 4,48 в этом месте. 3,11. То есть толстезный такой хороший добротный пластик. Вот эта вот желтенькая вставочка, она вставочка, видите, вставлена. Дальше. Клавиша вот эта вот у нас рояльная выпала. Что мы здесь имеем? Обыкновенный микрик, концевой выключатель. Вот он нажимается здесь, где синяя вот эта вот бабышечка. Кнопка ограничителя, то есть вот так выглядит. Ну, ограничителя, нажатие, то есть данной клавиши. Здесь у нас индикация батареи зарядки. Токосъемный башмак под аккумулятор Makita, соответственно. Пайка со смещением, но припаяна. Здесь отлично. Так, и контроллер. Вот это вот пластиночка, вставочка с кнопочкой. Контроллер, опять же, имеет одну кнопочку. Вывод под индикацию, вывод под подсветку. Вот на таких вот уже двух разъемчиках. Обычно один широкий, но там используется кнопка уже управления оборотами. Здесь же просто концевой выключатель и уже контроллер, видите, под два маленьких таких разъема, то есть под подсветку и под, соответственно, контроль заряда. Так, конденсатор у нас 1000 микрофарад. И опознавательных знаков никаких на контроллере не имеется. Вот, в принципе, как бы, друзья, и вся схема. Опять же, провода силиконовые от начала и до конца. Значит, с прекрасной, я бы сказал, пайкой. Итак, народ, я все собрал и решил вам показать, как устанавливается диск. Потому что если вы будете его пихать просто так, то за счет того, что он 150 мм практически в максах, его очень трудно сюда поместить. Поэтому смотрите, во время установки делаем вот следующую процедуру. Пальцем отводим немножко зацеп кожуха. И тогда диск у нас легко становится. Меньшие диаметры, конечно же, будут входить очень хорошо. Но 150-очка вот как-то так. Опять же, смотрите, чтобы колечко ложилось культурно. И зажимаем. Зажимаю диск. И посмотрим на угол 90 градусов. Оп! Есть он тут или нету? Так, площадка лежит до конца. Здесь у нас нолик. Так, где он? Вот. Здесь у нас нолик. И давайте смотреть. Взял я угольничек. Надеюсь, вам... Ну, давайте вот как-то так. Видно. Идеальный угол 90 градусов. По крайней мере, по моему угольнику. Просто идеальный. Вот как-то так. Идеальный уголок. Так, и глубина реза при всем при этом у нас... Так, ну, где у нас тут зубчик по максам? Вот этот вот зуб. Смотрим.
ну не 56, а 54-55 миллиметров глубина реза. Потом мы на всю глубину порежем и промеряем опять же угольничком. Получим точный результат. Все, идем что-нибудь там попилим немножко. Так, ну что, народ, нагородил я такой огород. Извините за съемку такую, может быть, темноватую. Ну, я спрятался в гараж, потому. Значит, снимает телефон ваттметр. И на улице ваттметр дает просто страшнейшие блики, в какой бы тень я не спрятался. Значит, ваттметр я прикрутил при помощи стяжек к адаптеру аккумулятора. И сам аккумулятор при помощи струбцины прикрутил к столу. Вот как-то так сделал, чтобы хотя бы как-то показать вам токи потребления, друзья. Значит, запускаем запись ваттметра и погнали. Надеюсь, хоть что-то, друзья, будет видно. Значит, я уже тут раз попробовал все это дело. Вот поэтому брус толстый, пилочка маленькая. Я думаю, что такой пилкой такие толстые брусы на всю глубину резать нам не придется долго. Потому что ей, конечно, приходится тяжело. Ну и давайте смотреть. Нам важно проверить глубину пропила. 56 мм заявлено. Поехали! Итак, весь брус, конечно, всю длину я резать не буду. Во-первых, жалко бруса, во-вторых, времени. Итак, проверяем. Друзья, наверное, уже летающую камеру тоже я делать не буду для вас, да? Я думаю, в этом деле уже поверите мне на слово. Смотрим. Да, 55,5 где-то миллиметриков, то есть 56 миллиметров заявление пила у нас как бы выдержала. Так, теперь хочу показать, как она режет брус. Ну, не брус, а доску 35 миллиметров. Смотрим. Тоже буду делать спокойные такие пилы, без всяких там скоростей, потому что пилка не для профессионального использования. Так, куда ж мне тут этот раструб? Наверное, туда. Поехали. Ну, то есть пилка особо не напрягается на 35-й доске. Думаю, больше тут уже гонять ее как бы и незачем. Теперь проверим рез под 45 градусов. Пропилит ли 35-ю доску на 45 градусах. Отпускаем, выставляем 45 градусов. Вот. Ну и что? И смотрим, друзья, да? Поехали. Прекрасно. И до конца наша доска распилила угол 45 градусов. Думаю, тут много древесины резать незачем. Все и так как бы понятно. Сколько ее не режь, главное, чтобы было в запасе аккумуляторы. Теперь, друзья, что хочу сделать. Вот, мы с вами делали глубокий пропил на родном оригинальном аккумуляторе. Но все вы меня просите и доказываете, что, допустим, если взять качественный, хороший аккумулятор, крутой типа, да, то эта пила будет работать быстрее, лучше и токопотребление как бы будет больше. Вот я вам хочу доказать, что все это неправда, что ток у нас ограничен не то контроллером, не то самим движком. Но я склоняюсь все-таки к контроллеру. Поэтому что делаем? Снимаю аккумулятор. Отключаю. Показания обнулим. Берем ТП-цел, аккумулятор от ТП-цел на ячейках таблес. Так, в экран попадает там все у нас. Ну и также я фиксирую струбцинкой, чтобы у нас все это никуда не ерзало и не падало. И сделаем с вами еще один продольный пил на полную, друзья, глубину, чтобы вы сравнили ток потребления на оригинальном аккумуляторе, соответственно, и ток потребления от, допустим, хорошего высокотокового аккумулятора. Так, все готово. Защиту мы уберем. И что? Поехали. Тоже такой же короткий пропил сделаю для экономии времени. Все, едем.
Вот, пожалуйста, глубина у нас крайний пропил. Так, почистим. Почистим. И смотрим. Глубина у нас все та же, 56, ну 55,5 миллиметров. Конечно, куда глубина уйдет? Никуда. Значит, ну и сравнивайте токи. Я уже делал эксперименты, вот в этой стороне этот брус попилил, смотрел. Короче, токи что так, крутятся в районе 50 ампер. Там 52, 54 где-то пиковые токи. Ну вот, вы посмотрите и сравните, что хороший аккумулятор дает только большее время для такого инструмента. То есть большее время работы. Но никак не добавляет мощности. Друзья, на этом все. Говорить можно вечно про это все дело, да? Но экономим и мое, и ваше время. Всем спасибо за просмотр. Ссылка на инструмент, если кому-то понравился, в описании к видео. Пока. Всех люблю. Подписывайтесь на мой канал.